От рыбалки в центре города с большим количеством людей до полной тишины, где на рыбалке были мы полностью сами. Очередная поклевочка, упала натяжка. Смотрим, что там. Что-то дергается, наверное. И у нас вот такой вот детский сад. И у нас вот такой вот детский сад. Так, первая пошла. Вторая пошла. И так клюет, и это клюет. Ну, вытаскиваем, будем смотреть. Сейчас. Что там у нас? Тут у нас вот такая вот красноперка пожаловала. Серж, иди помоги мне. Смотрим, что у нас тут. Трава. Тянем траву, наверное. Травы, конечно, очень много здесь. Ну, очередной у нас такой краснопер пожаловал. Отпускаем. Давай. Оп, красавица пошла. Ну, наконец-то. Наконец-то. Первый на сегодня наш карасик. Такой вот красавец. Десятая, наверное. В общей сложности. Ах, как пахнет. Какой аромат. Еда на природе приобретает абсолютно другой вкус. Так, ну, у нас ужин, мы решили перекусить, так что всем приятного аппетита,
Мы поедим и продолжим рыбалку. Поклевка. Тянет, падает натяжка. Что тут у нас? Смотри сейчас. По-моему, карасик. И уже карасик. У нас тут так клевал. Так карась он. Вот, да, совсем. Совсем вот такой некрупный карасик. Так, вот это наш улов за ночь. Это что мы поймали, вот такое вот ловится. Так что красноперка. Так что выпускаем.